Здравствуйте, дорогие друзья! Сегодня я почитаю стихотворение о любви. Называется «Под сиренью в объятиях с ветвями». Засияло плакучее небо, обливаясь капризом дождей. Ах, мое одинокое кредо, ты попутчику душу излей. Полушалок накину с кистями, утонув в аромате лугов, под сиренью в объятиях с ветвями сочиню тебе море стихов. Раскидая шелка, как фиалки, на цветастом забытом лугу, не послушав советы гадалки, от себя далеко убегу, от дурманящих писем растаев, захмелею от мыслей шальных, проплыву, как луна золотая, мимо окон далеких твоих.